Всем привет, сегодня я Влад, и замените этот класс, и мы сегодня пришли на эту заброшку, маленькую, ну не просто так. Нам надо забрать волейбольный мяч. Мы его заметили, мы его хотим себе. Не футбольный. И чем бы его не забрать? Натуре. Тут люди ходят. Ну, А что? вообще, тут рядом школа есть охрана, но... Ну, нам пофиг. Да. Надо залезть на шиферную крышу и забрать мяч волейбольный. Да, Найдем. Так что погнали. Чем бы и нет. Смотрите, надо типа пейзажи, я не знаю, как это писать просто. Погнали. Не, ну, она даже больше, чем снаружи, кажется. Нравится, да? Давай. Не, ну казалось нам меч. Я говорил, нам как-то... Кричишь. Просто новая школа находится. Страшно ходить тут. Тут даже. Ямату сломали. Подкоп делали. Здесь подвал вниз. Окно Реально? где? Да. Вот там с окна есть. Ты посмотришь, там есть. Там слева. Да, пока тут нет. Если... Не, Типа, идем туда, ладно? да, вот А вот. Михаил, идем уже наверх. Там просто мусора будет шумно. Подвальчик. А тут он. Так он закрыт. Ого. Активизал, да, обход. Иди туда. Обижать не нужно. Так не, если же убежим, тут есть проход. Так, сейчас приедем. Что там дальше? Пусто. Ну там пусто. Ладно, идем дальше. Где? Логично, что никого нет. Кажется, здесь. Хотя... А, там крыша есть. Не, не залезть можно. Да, Давайте. из-за охранник. Просто чел. Ты тише, блядь. У них такое прикольное. У нас садик или когда-то. Дерево. Разбирай слева. Видишь, таким надежным. Я думал, на не очень надежно. Отлично. Ладно, я зараз запрыгну.
Это не рабочий. Так. Блин, это... Ты вселенную на заводе заброшенном включили, все с ним убились. Спортзал. Тват. Ладно, правильно крыша. Сколько видео идет? 7 минут. А, ты правильно крыша, пофиг. Ладно. Ну, конечно, скучно. Ну, там только можно. Как там закрыто? Потому что есть экран, баллон. Туда. Модель. Только недавно выиграли. Ищи, короче, лестницу. Не могу понять. Так там только проходит. А, так почему можно лестницу взять и поставить ее наверх? Тут. Это лестница? Она не Не, вот, снизу. Говори снизу. кажется, она не очень надежна. А ты еще не можешь. Как ты поднимешься? Мне присоединяться можно тут? Просто опасно. Спустись как там. Папа. Женя. Сюда зато. Мне кажется, Женя, завидишь. А уже вообще себе не знаю, кто. Тут легко залезть даже. В смысле, какой-то такой. Там выступ есть. Тимоха. Слышишь, Дим? Да. Что, идем назад? Нет, там можно залезть, попробуй. Ну, я знаю, что можно. Попробуй. Здесь потом. А? Здесь потом. Там, Стас. Стас, ты не привет. Я еще. Потому что я... Я оператор. Не умеешь, так вот не умирает. Давай, Стас. Я не попытался, но там можно. Просто умрешь, значит. А мне не жалко. Так лучше. Не серьезно? Да нет. Какие ноги-то, мам? Ну, нет, ну ладно, ты Да, ладно. так нормально. Не, спрыгнуть можно. Так легко. А главное туда не прыгай. Стас, и сюда прыгай. И в это не договорись. Ты выше, ты сам не прыгай. Ну, когда прыгаешь. Ладно, а залазишь ты хорошо. Я тоже знаю. Да с крема я тебе. Через мой, как мы спорим, выше. Они не знают. Она... Не, ну, Куда звуки страшно, Стас, полетел. Давай вообще нас хавают эти двери. Да. Назад не смотри, ты ждешь. Обстановочку нагнетает. Еще музычку потом добавим. Да нет, ты же все раз. Я уже прочипованный. Давайте. ну куда другой. Ема, ты снова... Чихать твой ног. Ну так вот. Как мы можем? Просто меня туда вперед, вперед. Вот. Так вдвоем возьмите наверх, поднимите просто. Ема. Да положите стой, назад отступи. Так назад отступи, положи. Да, ты просто потянешь и все. Ладно, я одной рукой попробую. Не стой. Идеально просто подходит. Стой. Так ну подними. Все, ладно. Там где держится. Мам. Там палка сейчас оставай. Нет, это не моя идея. Давай, Стас.
Я не полезу. Что у нас заработается? Так ты стой. Ты чё? Стой. Назад иди. Чё он на гвоздике держится? Одном, ну 2 гвоздика. А Симас, ты что? Так, надо было палку поменять. Либо снять и... Так назад слезь, короче. Короче, стой. Причем там сильно закреплена? Честно, нет вообще. Нет. Ему желательно вот эту одну просто взять, и там уже потянется. Так давай просто наверх потянем. И потом лестница развалится, да? Так стой, ее можно назад потянуть? В смысле? Ну, чтобы ниже поставить. Да. Ты когда А будешь... что он ходит разве? Не, ну, когда ты будешь становиться, везде будет вот Это такие... просто через одну. Как ты нового поставишь через... Бро, ты справа штука. Пробуй, ладно. А, так типа. Пробуй. Не, ну сверху хотя бы надежно. Он на миле. Так, держай будем. Ты держись, ты держись. Серьезно. Что? 10 смыслов. Держи. Ну, короче, там можно залезть. А? Залезай. Да. Залазь. Мы тебе телефон покажем. Да не страшно было. Давай. Не давай, не страшно. Давай, как... Ну, короче, мы залезли. Да, Стасик? Я еще черный весь. Ладно, идем быстрее, пока не... Тут было сложно Вообще не залезть. Невозможно. Было сложно очень. Но там такие навыки паркура надо было. Чему? Пауки. Не, нам надо дальше туда идти. А, вот это оно. Да, что-то надо. Дима. Не надо еще. Подожди. Ну, давай еще чекнем. Тогда. Если я держу плохо камеру, простите, я стараюсь держать ее ровно. Так еще будет. О, да нет. Я тогда лезу. Да, давай. Ладно, снимай. Профессионально будет. Кто-то был. Да еще пофиг. Ну, еще попробуй забрать. Или можешь кинуть. Да, давай, кидай, пофиг. Стой. На, возьми. Ладно, пофиг, давай. Ну, если честно, у меня уже... А это волейбольный. Просто у меня уже был опыт лазить по крышам шиферным. Блин. Было дело на заброшке. Все. Все, надо Димочка теперь идти за Иди Димочкой. возьми. А, да, погнали. Нормально, да? Булочки. Блин, ты грязная, а я... Блин. Ладно, помоемся. Не, у тебя, кстати, фонарик имба. Тогда мы, короче, вдвоем пошли. Ну имба, кстати. На фонарик. На. Давай, я тебя буду снимать, да? Нормально. На телефон. На телефон. Сейчас лестница ломается, честно. Стой, я пойду. Я красный очень или нет? Ты везде просто 360. Чистый. Даже телефон грязный. Серьезно? Да, ты сзади весь грязный. И футбол, кстати. Ем. Думал, футбол. Прям весь грязный? Не, ну, чуть-чуть. Тут сзади, да? Да. У тебя штаны и кофта грязные. Кофта, это футбол, блин. Мне вообще пофиг просто. Надо будет помыться. У тебя вода есть? Не. Держи, держи. Да, расскажи. Ем. Стой, апельсин какой. Можете показать зрителям, за что вы боролись? А где? Да, просто, с этим, бро. Стоп, она то покажет,
Не, ну там была шиферная крыша, как бы у меня уже опыт был, что вообще легко было. Я бы еще полазил, да? Просто ценой чего? Не должно мне сейчас золотого полосового. Ема ты кстати грязный чек. Чекай просто. Ладно, все, погнали. Можно вынести на него просто. Это просто играть будем. Типа, А, можно сумку положить. Согласен, идем. А ну... Аж какие звуки призм. были просто. короче, всем спасибо за просмотр. Всем. Пошутил. Я был заменитель, это Стас, наш любимый оператор. Всем пока.